Сегодня я хотел снять небольшой обзор о новинках от ARKON. Это ARKON Nevis. Это тепловизионный монокуляр, который представлен тремя матрицами и различными линзами. Теперь немножко поподробнее. То есть, исходя из вашего бюджета, вы можете выбрать себе, начиная от 256 матрицы, 15 линзы, либо 25 линзы. Подходя к среднему сегменту, это будет у нас 384 матрица на 25 линзе и на 35 линзе. И самая топовая модель в этой линейке это 35 линза и 640 матрица. Чем удобна данная модель, данная гляделка? В первую очередь она удобна тем, что она компактная. Она лежит в руке. Удобное управление. 4 клавиши, которые отвечают за свой функционал. Кроме того, хочу подчеркнуть, в отличие, допустим, от предыдущих моделей Овисов, где встроенная батарея, здесь же батарея сменная. Ну и, соответственно, как бы самый популярный аккумулятор 18650. Это, с моей точки зрения, очень как бы большой плюс для текущей гляделки. LN25, то есть 384 матрица, 25 линза. И на этот прибор мне получилось заснять некоторые кадры с реальных охот, где я наблюдал за лосями, за косулями. Даже заснят момент, когда я стрелял по лисе. Поэтому я сейчас добавлю видео, а вы посмотрите.